Всем привет! Сегодня с вами снова я, Демон. И в этом видео я хотела бы показать констовары, которые я купила в школе. То есть это видео Back to School. Начнем мы с тетрадей. Ну что, приступим к таким тетрадкам. Я купила 10 штук в клеточку и 10 штук в линейку. Это обычные зеленые тетрадки, 18-листовые. Нам в школу можно только такие. Вот. У нас можно так-то любые, но я купила зеленые, потому что с цветочками, с всякими картинками тяжело найти в моем городе. 18 листовые детратки. Тут и 24-листовые нельзя найти. Не то, что 18-листовые. Ну а так-то эти тетрадки очень удобные, красивые. У них плотная обложка. Ну, не как, ну как плотная. Ну, плотнее, чем у обычных зеленых. Это чуть-чуть другие. Вот. Следующая. Это вот такая тетрадка на спирали. Это я купила для истории. Как вы видите тут в клетку в тетрадь. Вот. Кстати, я не сказала, каждая из этих тетрадок стоила по 7 рублей. А это стоило, по-моему, ну, где-то 37. Эта тетрадка стоила 38-37 рублей. Вот. Следующая тетрадка, это вот такая. Ее я купила для географии. А, да, забыла сказать. Это 48 листов тетрадки. И вот это 48 листов тетрадка. В скажу, в не вот. Не знаю, не а не эту тетрадку я купила на английский. С пандочкой. Я, мне плевать на вот эту запись, потому что я купила ее только из-за пандочки. Стоила она 22 рубля. А да, я забыла сказать, эта тетрадка стоила 37 рублей. Следующая тетрадка это тетрадка по биологии. Покупала ее где-то за 50 рублей. Это очень дешево для такой красивой тетрадки. Мне для английского я ненавижу английский. Для английского мне было жалко покупать дорогую тетрадь. Поэтому я купила за 22 рубля, так она еще и красивенькая. А для биологии нет, у нас классный руководитель будет Татьяна Геннадьевна. Она у нас будет вести биологию. Знаете, кажется, Это я такие еще и есть в этой серии. серии. Вот. Но я видела только такую, такую и такую. И поэтому я купила такую, потому что самая красивая, мне кажется. Теперь Тетрадь по литературе. Обычная 12-листовая тетрадь. Нам сказали, то, что мы много записывать не будем, и нам подойдет 12-листовая. Ну что ж, а теперь переходим к блокнотам. Это блокнот черновик с желтыми листочками. Стоил он 20 рублей. Ну, как я уже сказала, я буду использовать его под черновик. Ну что ж, а это мой, ну, такой, можно сказать, ежедневник, в который я буду записывать уроки. Ну, какие завтра будут уроки. Вот. Э -э, с котом Саймоном. Но тут у меня планеры по видео на YouTube, что мне надо сделать. Вот. А сегодня я куплю такой же, только в школу. Ну что ж, переступ, приступим к финалу. Этот пенал я заказывала на Алиэкспресс. Стоил он недорого. Мне он понравился очень сильно. Это самый классный пенал, который я видела пока что. Ну, еще был классный пенальчик. Мой из, три, э, из, да, из третьего класса. Вот. Ну и этот прикольный. Первое, что я вам покажу из этого пенала, это вот таких два простых карандаша. Стоили они 1,15 рублей. Следующее, что я вам покажу, это вот такая вот точилка от фирмы Брауберг. Кстати, я не сказала, карандаши тоже от фирмы Брауберг. Вот, сейчас я вам покажу, как она раскрывается. Там была еще красная и, по-моему, синяя, но самая классная была зелененькая. А, нет, была желтая, зеленая и красная. Самая клевая это вот зелененькая стоила она 29 рублей. Что, мне кажется, для такой классной точилки очень дешево. Теперь я вам покажу ручки. Вот все мои ручки, но первое время мне должно хватить. От фирмы Брауберг. Сейчас. Так же, как и этот от фирмы Брауберг. И это от фирмы Брауберг. И вот это Брауберг. Пишут они все очень хорошо. В школу я буду брать сначала вот такую белую и вот такую. Они будут лежать обе у меня в пенале как одна записная. Хотя, скорее всего, у меня будут лежать вот такие две ручки, а потом вот такие две ручки. Где-то на две четверти мне должно будет этого хватить, на первую и вторую. По идее. Ну что ж, теперь я вам покажу линейку. Вот такая вот линейка. Кстати, я не сказала. Вот эти две ручки по 17 рублей. Вот это 15, а вот это 13. Все так дешево. Такая линейка. Стоила она 18 рублей. Последнее, что я покажу из этого пенала, это ластик Брауберг. Эластик номер два, Брауберг. У меня два ластика, Брауберг. Я всегда буду такие ластики покупать, пока они не закончатся, потому что это самые лучшие ластики, которые у меня были. Вот так вот. Ну что ж, теперь я покажу обложку. У меня три обложки таких я купила на дневник, на русский и на математику. Вот, вот такая вот обложка. Самое обычное стоило 7 рублей. Ну что, я надеюсь, вам понравилось это видео. Если это так, ставь пальчик вверх. Подписывайся на мой канал. Если ты еще не подписан на или подписан, всем пока!